Всем привет! Свершилось наконец! После большого перерыва новый выпуск на канале. И сегодня у нас речь пойдет о такой неприятности, как стуки на мелких неровностях, на гравийке, ну или в данном случае по ледяному покрову. Это касается в первую очередь Qashqai и X-Trail в кузове до J11 и T32 соответственно. Но также и подобные болячки на таких машинах, как Тиида, Note, Almera и прочие одноклассники. И давайте уже разберем непосредственно по порядку. И да, мне придется разделить это видео на две части, чтобы не мучить вас длительными роликами. Многие, наверное, из вас сталкивались, что, двигаясь по гравийке, по мелким неровностям, вы слышите стуки в подвеске. Многие говорят, что это чуть ли не нормально, потому что в сервисе, перебрав всю подвеску, стуки не проходят. Я сам, как только купил эту машину с пробегом всего лишь 40 тысяч, тоже подумал, что, наверное, особенность просто машина-погремушка. Но нет. Такого быть не должно. Ну, вы, надеюсь, слышали. У нас тут целый букет. И гремит, и дребезжание, и стуки железа по железу. Накопилось все за последние 3 месяца. Гремят больше всего втулки стабилизатора. Давайте, наверное, с них и начнем. Что касается подвески, определить неисправность здесь уже намного проще. Тут в целом ничего сложного, и каждая деталь хоть как-то себя выдает. Что касается втулок стабилизатора, в нашем случае они уже приплыли. Вот у нас одна втулка, вот вторая. Меняются довольно геморно, но они выдают себя и скрипом при проезде лежачих полицейских. Но в моем случае они начали уже и постукивать. Втулки я купил, сейчас мы их поменяем. Эстакаду я нашел не самую удобную. Мало того, что я на корячках, так еще и очень узкая. Сейчас я пошатаю стойку стабилизатора, и вы услышите этот стук. Также могут стучать шаровые опоры, но их лучше проверять на подъемнике, на вывешенных колесах, ну или хотя бы на домкрате, пожатав колесо. Рулевая рейка тоже проверяется методом, что хватаешься за рулевой наконечник, а товарищ крутит колесо. Но в нашем случае колесо не покрутить, потому что упирается в борты эстакады. Но ладно. Для замены втулок нам понадобится, в нашем случае, трещотка на 13, но можно воспользоваться и любым, вплоть до рожкового ключа. Место здесь очень ограничено и, надо сказать, довольно неудобно. С такой эстакады, конечно, если у вас есть возможность на такую заехать, менять очень неудобно, практически нереально. Потому что вот такое вот пространство занимается тупо железкой. Невозможно просунуть руку с этой стороны и открутить задний болт скобы втулки. Если с этой стороны это теоретически возможно, то с этой вообще не получится, потому что на правую втулку стабилизатора выделено очень мало места, и туда реально очень сложно залезть. Поэтому эту затею мы, наверное, передадим сервисменам. Пока мы здесь, раз уж мы сюда залезли, хотя бы
попробуем разобраться со звуком скрипа в руле, когда на месте крутишь руль. Если со стороны салона помазать смазывание резинки дает мало эффекта, то придется это сделать снизу. Вот эта вот резинка — это уплотнитель того места, где рулевой вал входит в салон. Нужно сначала обработать его очистителем. Ну, что-то типа очистителя тормозов, который безопасен для резины. После того, как очистили, нужно смазать все обильника какой-нибудь маской. Желательно силиконовой. Заливать прям туда, не стесняясь. Главное при этом не смазать водительское кресло. Раз уж не получилось спереди, поменяем хотя бы втулки сзади. Обработаем сначала ВДшечкой. Не забываем про силикон. И все-таки нет. Раз уперлось мне снять это видео, нужно все делать самому. Поменяем втулки передние самостоятельно, но на этот раз уже попробуем сделать это из-под капота. И без эстакады, то есть прямо с земли. Единственное, что поднимем машину и сдернем колеса. Под капотом, сами понимаете, раз втулки находятся на подрамнике, лезть отсюда сюда тоже идея выглядит весьма бредовой, но, по крайней мере, их отсюда можно увидеть. Единственное, нам помешает в первую очередь вот этот вот термоэкран. Мы его сейчас снимем и уже начнем непосредственно процедуру замены. Экран у нас держится на 3 пластиковых гаечках. Их мы просто откручиваем. И начнем, пожалуй, с самой легкой стороны. Со стороны, с которой нам не мешают тормозные трубки. Поставили машину на упор. Сдергиваем колесо. Я его уже ослабил. Вот сам стабилизатор. А вот и его втулочка, до которой мы не смогли дотянуться в прошлый раз. Даже видно верхушка болта. Передний болт у нас получается между самим стабилизатором и рулевой рейкой. Откручивать мы его будем сверху. Задний болт выкрутили. Теперь приступим к переднему. Для откручивания переднего болта нам понадобится вот такая вот конструкция. Большая трещотка, в моем случае 4 удлинителя. В сумме по длине нам нужно около метра. Но в данном случае получается сантиметров 85. Я надеюсь, должно хватить. Вот такой вот карданчик и головка на 13 под 1/2 дюйма под квадрат. Ее тоже пришлось докупить, потому что у меня начинается с 14 в наборе под большую трещотку. Также пришлось купить 2 удлинителя по 25 сантиметров. Поехали! Вот так вот эта порнуха выглядит снизу. На грани вроде попал, можно срывать.
А вот такой вот вид сверху. В проделе между корпусом воздушного фильтра и бачком тормозной жидкости будем откручивать. Из недостатков такой замены без эстакады или ямы то, что пружиной придавило вниз стабилизатор и втулку теперь не достать. Нужно преддомкрачивать пружину. Поддомкратив колесо, точнее амортизатор и пружину, мы освобождаем стабилизатор. Теперь он свободно ходит, и втулку достать будет очень просто. Вот у нас наша злополучная втулка. Передний болт втулки можно полностью не откручивать, потому что он имеет вот такую вот выемку. И чтобы не мучиться с нанизыванием болта обратно, скоба просто вытаскивается. Втулка у нас состоит из двух частей. Вот этой вот пластиковой и самой резиной. Новые втулки. Вот она новая, как я и говорил, у нас от Nissan Juke. То есть по каталогу она бьется как для Qashqai, но изначально ставилась она на Juke. Она на 1 мм меньше в диаметре. В данном случае втулка справа кажется, что намного больше, просто за счет износа. А эта втулка поуже и будет лучше прижиматься. Когда устанавливают такую же кашкаевскую втулку, часто такое получается, что стуки остаются. Просто из-за того, что износился стабилизатор, и кашкаевская штатная втулка уже так плотно не прижимает. Насчет задних я, конечно, погорячился. Я поставил меньше аж на 2 мм, но износа стабилизатора сзади не было, и можно было бы оставить прежние, то есть такие же, как были изначально. Но все номера я оставлю в описании. Износ стабилизатора в моем случае небольшой, но есть. И новые втулки будут обжиматься намного лучше. Протерли все тряпочкой. Ставим втулочку на место. Так, теперь осталось смазать силиконом и одеть скобу. Итак, спустя несколько часов трудоемких новую втулку мы поставили и затянули. Не представляю, сколько стоит эта работа в сервисе. Наверное, немало. Учитывая, что говорят по умной книге, ну, в смысле по инструкции, которая по Qashqai, для замены втулок стабилизатора нужно снимать весь подрамник и вывешивать двигатель. Но это, конечно, трындец. Но совет, если будете по какой-то причине снимать подрамник, например, менять его сайлент-блоки, обязательно меняйте втулки стабилизатора, независимо в каком они у вас состоянии. Ставим колесо на место и идем собирать самую сложную правую сторону. Если помните, в самом начале мы открутили пластмассовые шайбы с экрана, чтобы он нам с этой стороны не мешал. Если с той стороны мне получилось просто ее вытянуть, с правой именно стороны, то есть с левой, то здесь она закреплена еще на одном. Сейчас мы его тоже открутим. Вот он, термоэкран мешающий. И вот в самом конце, вот там вот, еще одна пластиковая шайба.
сейчас мы ее попробуем аккуратно открутить. Вот сама втулка. С этой стороны кажется, что добраться до нее еще сложнее, но открутив этот экран, должно быть намного проще. Берем трещотку и головку на 11 с удлинителем и выкручиваем ее. Теперь идем наверх. Вот этот термоэкран мы отворачиваем вот сюда в сторону. И, аллилуйя, видим нашу скобу. И вот тот болт нам нужен. Вставили конструкцию. Прямо сверху получилось попасть в грани болта. Если что, удлинителей на 90 сантиметров вполне достаточно. Сжимаем пружину, освобождаем стабилизатор. Стабилизатор свободный. Теперь можно снимать саму втулку. Такс. Вот и старая втулка у нас в руках. Тоже малёх подизносилась. Итак, завели скобу под болтик. Болтик, я напомню, мы полностью не выкручивали, только ослабили. Буквально на полсантиметра, даже чуть-чуть меньше, мы его выкрутили. И все. Скобу завели на место. Плавно опуская домкратом сам стабилизатор. Теперь можно просто закручивать болты. Втулки поставили, экран закрепили. Его, в принципе, можно и не снимать, но я снял, чтобы было все лучше видно, чтобы и снять можно было, и мне чуть попроще. Ставить его тоже довольно затруднительно. Вот этот вот пластиковый болт, который с этой стороны ставится и снимается довольно геморройно. Но это ладно. Сейчас ставим колеса и едем смотреть разницу, что же получилось. Но если бы все было так просто, я бы и не снимал это видео. Ставим колеса и поехали. Итак, скрип на лежачих полностью пропал. Осталось только дребезжание и мелкие стуки, немного отдающиеся в руль. Но хотя бы уже не заглушают втулки стабилизатора. И только сейчас я могу наконец начать говорить о том, о чем изначально планировал снимать это видео. О стуках на мелких неровностях именно в рулевом валу. А конкретнее стучат крестовины. Но об этом, наверное, уже в следующем видео. Ждать придется недолго, буквально завтра выйдет новый выпуск. Огромное вам спасибо за просмотр. Желаю вам всем удачи и счастливо. До новых видосов.